На сегодняшний день наша медицина официальная, фармакологическая, не может обеспечить синтез всех необходимых организмов и веществ, в том числе есть проблемы с созданием аптечного варианта аминокислот. Все мы понимаем, что любой белок, от мозга до ногтей на ногах, состоит из набора аминокислот, которые обычной жизни мы получаем из животных, либо растений. Но для белка, в жизни, есть форма существования белковых тел, мы должны получить животные аминокислоты, из которых потом состоится наш белок. Дефицит определенных аминокислот приводит к тому, что не формируются нормальные белки, то есть они иногда есть заменимые аминокислоты, то есть их можно подменить другой аминокислотой, но качество белка уже будет не такое же самое. А существуют незаменимые аминокислоты. Вот как метионин, который реально в жизни бывает, больше всего встречается в природе, в говяжьем мясе и в говяжьей печени максимальное его количество. Эти белки хуже все денатурируют в кислой среде в желудке при еде. Лучше денатурируют, распадают, белок распадается на аминокислоты, это называется процесс денатурации. Вот этот процесс лучше всего проходит термическая денатурация, когда вы долго варите некий белок, и он разлагается на составляющие его аминокислот. Ни одна аптечная промышленность никакой страны не смогла синтезировать более чем хантротиносульфат, один из 20 необходимых элементов белка суставов. Но как это решается? Тот знаменитый, тысячами лет известный холодец, который мы варим, при варке более 7 часов, а лучше 10 часов, распадаясь на аминокислоты, белки, составляющие холодец, это ножки свиные, помните, голяшка, коленка молодой говядины перерубленная, чтобы лучше вываривалась. И можно туда добавлять еще некоторые аминокислоты, в большом количестве существуют в потрошках, вот в костном мясном наборе, когда потрошат и Желательно брать натуральные виды мяса, варим 10 часов. Раствор отцеживаем, охлаждаем и через день добавляем этот раствор в любой вид приготовленной пищи. Полный набор всех необходимых кислот для строительства ваших костей, суставов и связок вы потребляете через день. Можно в кашу добавлять, можно в подливу добавлять, можно просто этот кубик как холодец съесть в конце концов. И те эксперименты, которые мы уже с 1997 -го года ставим на близких родственниках, дачных соседях, ни в одном случае не было такого, чтобы человек зимой, допустим, потреблял эти все вещи, а весной приехал на дачу и сказал, ой, у меня опять, как каждый год, весной болят ноги. Все до одного весной рассказывают, что 20 лет до этого ни разу не было так хорошо весной. По пищевой добавке в пищу. Будьте здоровы!